А, ну, я, я, уже вчера, когда смотрел, когда Борхан, был уже было неинтересно. Вот так, у меня была такая вот просто... Э, что? Знаешь, что? Что? Была, да? что? Вчера последний год забили гроб с надеждами Украины. То надо. То надо. Да. Да. Просто... Пане а надо? чему не расследуются криминальные справы? Четыре справы про побытие детей. А Шахрайські дії по відношенню до житла і майна дітей, сиріт. Чому роками не розслідується справа по Артуру Бойко, коли дитині відняли будинок шахраї, на чолі з міською радою, винесли незаконне злочинне рішення, дитина осталась без майна 4, 4 провулок Вишневий, 8. Чому ви покриваєте, кришуєте шахраїв, злочинців? Чому? Скільки це буде продовжуватись? Напишіть заяви про відставку Печененко, Радченка, Неру, Сороку. Сорока, Росиновський, Лисогир, Ганьба. Щоб ви покриваєте злочини проти дітей, позбавлення батьківського піклування, дітей-сирів, яких масово вивозять за кордон під відом синовлення. Через посередників це називається торгівля дітьми. Де ваша совість, пан Печененко? Звертаюся до міста головного управління національної поліції. Пане Печененко, Чому не розслідуються справи на потязі? Двох років і більше. На побиття дітей, про шаграцькі дії, житлом дітей в селі, коли продається житло, яке належало дітям, коли покривається злочини Бурштинова мафія, ігровий бізнес, виробка ліса. Чому ви не працюєте і не виконуєте свої службові обов'язки? Чому на визов 102 не приїжджає поліція, коли знаходяться діти, які знаходяться самі без нагляду дорослих, ви чекали 4 години, поліція так і не приїхала. Чому ви не хочете працювати? Напишіть тоді заяву про відставку. Це Радченко, пан Радченко, пан Неру, пан Лисогір, Лисогор, як правильно. Крошко. Начальник Житомирського відділу, поліції, сорока, начальник міськвідділу відділу, Бусуновський заступник, начальник слідчого, слідчого відділу та багато-багато інших Кримінальні справи роками не розслідуються. Зате відкриті справи для, на громадських активістів, громадських діячів. За один день відкрита справа по заяві... Галагузи депутата обласної ради і відкрита кримінальна справа за мене Коцюбка і других громадських діячів. <рекун -депутат> да, да, Ганьба вам, коли справи про промовиття дітей ви не відкриваєте і про шахерські дії, а коли вам написала заяву депутат Галагуза обласної ради. что ей перешкоджали, ей депутатские в один день. Добрый день, вот Уважаемые, о, я, вижу, я вижу, здравствуйте всем, я вижу тут это, средство массовой информации. Я вам хочу так сказать. На сегодняшний день, это человек с большой буквы, я считаю, Галя. Почему? Потому что она отставит интересы детей Житомирской области. У нас, не, я расскажу средства массовой информации. У нас на сегодняшний день 26 интернатов и подведомственных заведений. 26, которые фактически хотят уничтожить, то есть забрать этих, эти интернаты пытаются расформировать. Вспоминайте этот случай, когда на Черняковского интернат для слепых, для незрячих детей хотели объединить с двуханимыми на Марьяновке. Вот таким образом. Поэтому такие люди, как Галя, они оставят интересы детей. Денег не хватает, депутаты говорят. Да, действительно их не хватает потому что эти деньги они не сплачивают в бюджет. Потому что такие, как Пухтаевич, песок добывает в Житомирском районе, не сплачивает. Такие, как Крапивницкий, который профсервис есть акционером официальным, но на самом деле за акции заплатил, заплатил, забыл заплатить, а он депутат областного совета. И таких депутатов фактически много. Но самое интересное, вы, уважаемые житомиряне, увидели на сессии Верховного Совета когда показывали преступную говор Розенблата, где он четко сказал, что он завез 20 тысяч долларов в Житомир, на в Житомирскую сессию для продвижения э, янтарного дела. И они действительно проголосовали. Поэтому вот эти депутаты областного совета, которые проголосовали, являются такими же коррупционерами, как и Розенблат. Бороться мы с ними уже устали, с этими... Э, коррупционерами. Поэтому я считаю, что пришло время забыть обиды соседу соседа, собираться и идти выгнать депутата областного совета. В конце концов, никто не освещает такие не освещает события, такие как возле державого кадастра, когда собралось 500 точников и перекрыли трассу, а потом, в конце концов, поехала на Киев и собрались там порядка 12 тысяч отцовщиков. Это никто не освещает, потому что средства массовой информации на сегодняшний день, они заангажированы, их запугали, их бьют. Например, Руслан Мороз, которого избили, которого избили представители органов власти, наняли, будем так говорить, преступников, которые убили. Они благодаря общественности, благодаря камерам нашли этих преступников, Э и отпустили. Вы можете себе представить, что у нас в Житомире и в Житомирской области творится. Поэтому янтарные дела. И, кстати, представитель э был, э э этот, начальник УВД тоже был, Валевский, вместе с тремя еще депутатами, которые выдавали вы да, вы да. Розенблату 470 гектаров. Это 470 футбольных полей. Поэтому что они делают? Они видят, что у них что-то не получается. И такие люди, которые прошли Майдан, Галя прошла Майдан, которая уже на пенсии, но она искренне помогает людям, искренне помогает детям, которые обездолены, которые находятся в этих интернатах. Что им нужно? Они хотят, чтобы она не говорила об этом. Они присылают, вызывают ее в полицию. Они... Вот молодой человек стоит, который, в принципе, всегда говорит о том, что... Что там написано? Не кради. Что они делают? Они вызывают на него его же родственника фактически, которые служат правоохранительных органах, чтобы он его, значит, это... На место поставил. На место поставил. Я еще раз говорю, полиция, национальная полиция, новая, создана для того, чтобы защищать нас, нас от преступников, но ни в коем случае не для того, чтобы разгонять народ, не для того, чтобы убивать нас, народ, не для того, чтобы э, избивать нас. И к нам, пожалуйста, приходите к, громаде, к активистам, э, к общественности. Приходите, пожалуйста, без оружия. Потому что приходят с оружием, пугают людей. Пистолеты в рестолком приходили, с палками приходили, с автоматами приходили. Вы против кого идете? Против народа. Значит, у каждого есть устав. У каждого правоохранителя есть свой устав. Он имеет право стрелять в собственный народ этим уставом должны были и Беркут руководствоваться на Майдане, но они забыли об этом уставе. И приказ выполняли стрелять. Тот, кто стреляет в собственный народ, есть преступником. Поэтому, уважаемые правоохранительные органы, люди, дети наши, у меня братья свати, мы вас одели обули и дали вам 8 тысяч гривен зарплаты. Не вздумайте бить вот народ. Не думайте, заводить уголовные дела против тех людей, которые защищают интересы, интересы детей обездоленных, потому что у нас эти дети, они обездолены. У них нету мамы, нету папы. И они фактически хотят помощи. Галя Чиш, она этим занимается. Она, Чижова, прошу прощения, она это говорила и этому, как его, кто? А кто это приезжал? Гройсману. Ройсман. Гройсман ее поддержал, действительно. Зубко не поддержал. Он спросил ее, как ваша фамилия, хотя она была его в штабе, представляла интересы его в штабе. Здравствуйте. О чем штабе. То есть она его сделала фактически депутатом. А он ее спрашивает, кто ты такая? Еще не умеет на вы со своими, будем так говорить, выборцами. Кто вы такие? Ви не є власть, ви є органи влади. всього лишь. І такі, як Зубкос, Укомлина, Рабинович, Розенблат формировали тут, в Житомирі, команду. Чому це это привело, мы уже видим. Позор на всю страну, опозорились так, і это будет нам назіданням в следующий раз, когда мы підемо на выборы. Когда пройдут полгода и фактически будут в любом случае выборы. Если их не будет, просто народ встанет. их, потому что э, сегодня я вижу и держал кадастр, и Земля, и Пенсионная реформа, и медицина, все идет прахом. И в конце концов и хотят продать нашу землю, хотят узурпировать власть каким образом вы спросите? А я вам сейчас скажу какие. Детей продают. Узурпировать власть таким образом, которое происходит в Верховном, Верховном Совете, они их загнали в стойло, извините за откровение, таких как Розенблатт показали на всю страну, кто они такие, что они все коррупционеры. И потом отпустили, сказали, будете себя вести так, мы вас всех пересадим. Что от депутаты Верховного Совета требуется? Лишь одно, продать землю. Может... Законы принять, пенсионные, медицинские. Поэтому Верховный Совет, который там тоже он ненародный, его нужно тоже переизбирать, причем немедленно. немедленно. И Житомирский совет заказался в этом коррупционной схеме. Розенблат на, теле, на экран, на всю страну сказал, что он депутатам областного совета передавал деньги для решения янтарного дела. Значит, Ганьба тем, кто выступает против Галины Чижовой, против, э, против Наташи, против тех э, активистов, которые фактически тратят свое время, тратят свои средства для того, чтобы у нас вот такие, было лучше, ставят известность. Они же не приходят, э, не требуют для себя что-то. Они, они хотят поставить плечо, потому что мы понимаем, что не всегда депутаты, а все же депутаты плохие, не всегда депутаты могут... Увидеть ту или иную проблему Поэтому они пытаются причину, показать Объяснить Что мы готовы Помочь вам в решении той или иной проблемы Правильно? У вас есть время, желание И вы патриот своей страны Поэтому если люди Может быть эти следователи Которые Кто это? Как его фамилия? Кто на вас напал? Какой? Какая милиция? Откуда? Сорока Сорока, вот, пожалуйста, видите, начальник полиции, пустить. начальник полиции, а мы, я в комитете по противодействию коррупции, бандитизму иллюстрации, которого мы фактически допустили к работе, подвел наш комитет при областной державной администрации. Сорока подвел наш комитет. Нужно опять вызывать его, ставить вопросы, почему он работает на, на нехороших людей. Нужно ставить вопросы, почему у нас в Житомирской области песок вывозят, а вывозят его в районе, в Житомирском районе нет ни у кого лицензии. Нет ни у кого лицензии. У одного только -то, силикатного, если у остальных нету, но все оберпитоны, все заводы работают. А почему они работают? Потому что правоохранительные органы, прокуратура и депутаты крышуют, когда поймали. Когда поймали Айдаровцы, поймали песок, приехали правоохранительные органы. И Розенблат. И приехал Розенблат. Крыша, крыша, вместе с Пухтаевичем. Пухтаевич, извините, пьяный, повези на свидетельство на трезвый. Врач, который освидетельствует сделал трезвым, тоже должен понести наказание. Так вот, покрывает это все то наши правоохранительные органы. Потом говорят, почему нам плохо, они Почему нам это, почему нас убивают, они говорят? Убивают их тяжестях, убивали, убивали правоохранительных. Почему убивали их? Потому что никто их не защищает. И я хочу сказать, здесь тоже много хороших есть людей в милиции, потому что некоторые были и на фронте. В основном они на второй, на третьей линии. Мы это знаем. Но если на первой линии некоторые люди были, я их встречал там. Их знаком. Еще в 2014 году, когда я там был, вы помните? Поэтому тут ну, тоже есть хорошее. Да, их выдавливают эти коррупционеры, наших э, фронтовиков хотят выдавить. А вы боритесь, не сдавайте, собирайте компромат на них, на этих людей нехороших. Собрали компромат, придет время. Я уверен, что они будут убегать с этой земли нашей благословенной страны. Будут бегать эти депутаты за границу. А мы должны, будет создан по прототипу, по прототипу. МОСАДа, будет создано подразделение, будем их привозить сюда таких руденплатов. И куда они не денутся, будут возвращать землю, которые они украли. Поэтому обращение к печенингу, мы говорим, вот вы будете это, я так понял, выставлять средства массовой информации, обратить внимание на то, что э, Сегодня мы пришли, нас мало сегодня пришло, нас очень мало, но завтра нас придет много, Потому что мы не дадим своих людей в обиду, не дадим своих честных, порядочных людей. Занимайтесь бахом, занимайтесь хищением песка, земли нашей энпарной, не занимайтесь активистами. Вы что-то неправильно поняли и плохо закончите. Если я в чем-то не прав, ну я прав. Я по своим справам, мы не крыли, мы Именно по коррупции, именно по коррупции. И остались на этих местах коррупционеры, которые были еще и при власти Януковича. Экстраса не прошла, они продолжают руководить, продолжают, <говорит> наезды на людей, на предпринимателей, Вы знаете, сколько справы, что на сегодня? Нечего. Вы в головні діла, просто унічна розслідування кримінальних справ. То, що вже вони зникають на три. Вони шукають приготувати, не можуть знайти кримінальні справи. Що ж це заполіться, а з ким вони починаються. Прийом громадян 13 начинено. Все добре, не зайдемо. Домовляємося.

Снимай, сыночка, снимайте, снимайте, да, правильно. Давайте да. зараз напишем. Там 60 на третьего. Может и не подписываться, может и нет. Да? Конечно. Не, напиши 63-й, ты против себя показаний не даешь. Все. Чуть? Ну, написано, що я такого нічого не робив. Не, не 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 відео. Подивіться відео абсолютно тут що ніяких до вас претензій. Є матеріал, який не вийшов. Коли вона нас загавкали депутат гавкала, а ми говорили, по суті, анулювали кримінальні справи. Подивіться, посмотрите, Галагуза, галагуза. Да, да, платі, да. Мені, заяву зробила да, да. е, під час коли були матеріали внесені до єдиного реєстру. Да. За да. да. Кримінальне провадження за да. стрілянку. Один за та да. шість, да. коли дітей вартують і відкривають на діях зумі. Галини в да. діях в да. діях е, Колодзінського не вбачається ознак кримінального, а вони вбачають вбачаються. Наші матеріали адміністративно, вони виділили матеріал, направили нам. Було... притягнення... Де, а, ви я ви... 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 в... його право, оспорити в суді да. да. сказати yeah. посвідчення? Yeah. Маю і я не мала право групи обласній yeah. раді по за громадянин України. Ти маєш право. Як громадянин України, ти маєш право і мене ще могли додати, що я була вже запрошена. Батьки написали заяву. Їх інтернати ліквідовували, що ми були присутні на комісії, бо там розглядалися про закриття інтернату для славу. З то дивіться, ви кажете, да. то даємо пояснення, чи ви пишете згідно з 63? Згідно 63. Згідно да, да. ну, да. важ... 63. так. Да. Статті Конституції правильно, так. А всі Чижова, питання ви зможете оспорити в судовому порядку. Дані матеріали будуть направлятися туди. Ви прийдете туди, надасте свої пояснення. Якщо, якщо суддя не буде вбачати, він закриває. Офіцер поліції дільничий Палей Микола Васильович. Де ви працюєте? Житомирський відділ поліції. Де він знаходиться? Бомерський відділ поліції? Ну, Я не знаю, десь українські 17. — а сорока наш керівник. — Наш керівник, так, який захищає ти в кого доляри нас, нас ніхто нікого не захищає. Я вам так скажу, що це видільні матеріали. Слідчим, слідчим житомирського відділу ми, як виконавці, просто складаємо адміністративний протокол. Ми не бачаємо нічого. Ми... Це не до нас. До нас. Так, це просто, бачите, у нас діло маленьке, ми просто адміністративний протокол склали, направили до суду в судом порядку, ви його оскаржили. Від нас питання все закривається від вас так. Тут немає